большая? Да. А это маленькая, где большая? Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. महाबदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौरतुषे नमः हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपीकांत राधाकांत नमस्ते तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुत देवी प्रणमामि हरि।
वृंदाई तुलसीदेवै प्रियाई केशवस्तच कृष्ण भक्ति प्रद देवी सत्यवतै नमो नमः। जय रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्री जीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ। हे जय गोसाई करी चरण वंदन काहे तित विघ्न नाश अभीष्ट पुरम। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। गौर प्रणंदे हरे गो। హరే కృష్ణ ఆశాఫలం అకడింగ్ మై ఓపెన్ సెస్టు మై స్పిరిచువల్ మాస్టర్ ది కలిలా ప్రభుష్ణం కృష్ణం బాద్ అష్టోదర్ సదస్య శ్రీమద్ భక్తి శ్రీరు సిద్ధాంతి గోస్వామి మహారాజ్ శ్రేష్ఠ మై శిక్షా గురుదేవ్ నితలీలా ప్రభుష్ణ భక్తి వేదాంత నారాయణ గోస్వామి మహారాజ్ అల్వైష్ణవాస్ అండ్ అల్వైష్ణవాస్. Прежде всего я предлагаю свои нижайшие поклоны, бесчисленное количество моих нижайших поклонов моему духовному учителю Нитилила Правишту Вишнупаду, Аштотара Шаташи, Шима Бхакти Шуру Сиданти Госвами Махараджу, а также моему шикша духовному учителю Нитилила Правишту Вишнупаду, Аштотара Шаташи, Шима Шили Бхакти Виданти Нарайана Госвами Махараджу, всем вайшнавам вайшнаве. Hare Krishna. yesterday you heard glory of Sri Prahlad Maharaj. Yeah, Sri Bhakta Shrestha Prahlad Maharaj. Glory of Prahlad Maharaj. Вчера мы слышали о славе Прахлады Махараджа. Мы говорили, что он Бхакта Шрешта, он лучший среди всех преданных. Yeah. So you are telling, see the great devotees, what is the reason? Reason is that, you know, if you are doing some little bit bhajan, group bhajan, in coming any problem, our spiritual life, what do we? Куда вы пошли, Махарадж спрашивает? Ашвад. Он просто не любит, когда ходит во время лекции. Ашвад. He will come, he just, I don't know, he wants to take something and then come back. Okay. So if doing bhajan and coming any little bit problem our life, then what happened? Oh, you are telling you are doing so much bhajan, Lord gave such a problem in my life, useless, then you can be left with. But Prahlad Maharaj coming any kind of problem, every situation, he never left this spiritual life, always, you know, without that, always he's thinking about Lord, he never left his bhajan. Иногда в нашей жизни, в нашем бхаджане наступают такие моменты, когда, кажется, все трудности падают тебе на голову. Мне очень-очень сложно. И тогда мы считаем, ой, бхакти — это все бесполезное, это не, абсолютно не помогает мне. Мы оставляем свой бхаджан или мы уменьшаем свой бхаджан. Прахлада Махарадж показывает прямо противоположный пример. Он показывает, что даже в минуту опасности, в минуту критических ситуаций жизни и смерти он неуклонно продолжает свой баджан, памятование Господа. Хорошо. So here, when Sri Narad doing so much of glory to Prahlad Maharaj, you know, one is the bhakti, one is the quality. Bhakta, he never want listening own glories, you know. And the scripture telling, who is the listening, telling own mouth, own glories. And so much eager listening on glory, this is not bhakti. Bhakti is our nature, he always thinking, I am das, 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 and das. I am nothing, any quality. You know, always this is the nature of bhakti. Природа бхакти такова, что тот, кто обладает ей, тот, у кого в сердце есть бхакти, никогда не будет прославлять себя сам. И он никогда не будет получать удовольствие от того, что прославляют его. Он никогда не будет
этого делать, и он будет считать тебя одним из низких, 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 простых людей. Yeah. So there Prahlad is telling, you know, this own what is the, you know, Bhakta always thinking, I am so much fault, fault, fault. Now Prahlad Maharaj now telling this own fault, you know. Even now, no, he have no fault. But this the nature of bhakti, now Prahlad Maharaj telling, oh, you are telling I am a great devotee. When I am only 5 year age, that time I doing bhakti. That time bhakti, you cannot understand to that time bhakti is the pure bhakti. Sometimes you saw a small boy, they are chanting, you know, they are coming bhakti, doing tilak, everything. But when become a little weak, then they forget everything bhakti bhakti. And not really bhakti bhakti. So telling that time bhakti, you cannot tell this bhakti is the complete bhakti. You cannot tell that time bhakti is complete bhakti. Когда Нарада Муни прославляет Прохладу, говорит, о, ты самый лучший среди преданных, то Нарада Муни начинает принижать тебя. Таково качество преданного. Он начинает говорить о том, что нет, это совершенно не так. И несмотря на то, что у того нет никаких ошибок, он, его бхакти безукоризненно, он все равно находит ошибки в своем бхакти, несовершенство своего бхакти. Он начинает говорить, ну, я начал свою бхакти всего в 5 лет. Ну, какой я бхакти мог совершать в 5 лет? Ну, какой чистой бхакти можно совершать в 5 лет, когда ты еще не понимаешь, что такое бхакти? То есть часто, говорит Махарадж, дети, они начинают заниматься бхакти, они ставят тилаку, начинают повторять святое имя вместе со взрослыми, а потом с возрастом легко отходят от этого, потому что в детстве сложно понять это. Yes, so telling, now Prahlad Maharaj telling, oh, you are telling for me Nrisingadev appeared. But no, this is not true. For me Nrisingadev not appeared. When Hiranyakashipu, he doing so many problems, gave to everybody. That and all demigods went to kill Samudra and pray to Lord, oh Lord, who save me. So Nrisingadev appeared. He not appeared for me. He not appeared for me. На то высказывание Нарады, что благодаря тебе появился Нарасимхадев, как он тебя любит, маленький Прохлад отвечал, нет, нет, что вы, это совсем не из-за меня появился здесь Нарасимхадев. Он появился здесь по другой причине. Когда мой отец мучил всех людей в этой вселенной, когда он мучил преданных, тогда полубоги обратились за помощью к Ширандакашая Вишну, чтобы тот пришел и решил все эти проблемы, снял это бремя земли. Именно по этой причине он и появился, совсем не из-за меня, говорит Прохлад. Yeah, and the second garden telling, why Lord he appeared? He want liberated to this devotee, like this Jai and Vijay. When Chatusan came to, you know, once this Lord Charana Tulasi and this is the Chandan, the fragrant came from the Vaikuntha to coming to Brahmaloka. When Chatusan got this nose, then became, you know, before the Brahma Gyan, became mad with his father, where come this very sweet fragrant before their Brahma Gyan, our Brahma want, oh, I want that become devotee for the Brahma Gyan. Brahma want, he became devotee. They tell, yes, this fragrant come to Vaikuntha. Can I go and take darshan? Well, yes, can go. Brahma know if what they take darshan of Narayan, then they forget this Brahma Jnana. Yeah? When they came, that time 6 doors, they did not tell anything. The 7 doors, then Jai Vijay stand up, then stop them. Well, where are going without any permission? Then Chatusan became so angry and gave a curse to them. Well, who stop to us? He go to demonic life. Yeah? So this is, then Narayan came, yes, Narayan when had some quarrel with Narayan came, then what happened, they are telling everything, then don't worry, if you go to demonic life, 3 birth, then you can come into again my planet. So, and he gave them devotee's life after 7 birth, then, well, what you want, well, Prabhu had quick life, what came, then they have take the 3 birth, you know, this is 3 birth. So, why Lord appeared? Only the Lord appeared, he liberated to Jai and Vijay. They have not appeared for me. И далее Нарада Муни прославлял Прохладу, он говорил,
Ради тебя ведь появился Нарасимхадев. И Прохлада сначала отвечал, нет, для того, чтобы просто снять бремя земли. И он говорил также по той причине, что Господь хотел освободить Джайвиджа, его дорогих слуг, от этой ужасной жизни, от этих ужасных демонических тел. И рассказал историю, как это было. Однажды у Господа Брамы появилось четыре сына, рожденные из ума. Эти маленькие мальчики пожелали всегда оставаться юными, чтобы никогда на них не могла влиять майя. Но они боялись влияния майя и были полностью погружены во все вездесущий аспект Господа, в медитацию на вездесущий аспект Господа. И тогда Брама очень расстраивался о том, что он-то как раз хотел сыновей преданных, а они не воспринимали Господа как личность. И тогда он сам обратился за помощью к Нараяне, чтобы тот сделал что-то. Нараяна, удовлетворяя желание своего дорогого преданного, он отправил аромат туласи, предложенных его стопом, к четырем кумарам, каумарам, и он вошел в их ноздри. Как только это произошло, поскольку даже аромат он не отличен от Господа, поскольку даже аромат туласи он так же прекрасен, как сам Господь, это сразу повлекло то, что они привлеклись к Господу. Они стали искать, откуда такой аромат, что может так пахнуть. Господь Брама ответил, это туласи, предложенные Господу Нараяне. О, если это такой сладкий аромат, только лишь от того, что он предложен Нараяне, то какой же, вероятно, прекрасный этот Нараяна. И они пошли на Вайкунху. Когда они пришли на Вайкунху, у Вайкунхи есть описание о том, как сложно пройти к самому Господу. Там есть описание шести главных врат, где стоят великие могучие стражи. Шесть ворот они прошли, а на седьмом их остановили. И тогда эти стражники сказали, куда вы направляетесь, разве у вас есть разрешение? И поскольку четыре кумара, они были горды своим положением о том, что они, во-первых, сыновья Брамы, то есть они браманы, они чисты абсолютно от иллюзии, они у них самое высокое положение во Вселенной, как мудреца, а тут кто-то посмел их остановить. И тогда они рассердились на этих стражников о том, что те посмели их остановить, и прокляли их. Они прокляли их за то, что те, если те мешают браманам, то они ничем не лучше демонов. Станьте же вы демонами, проклятые. Вы должны... Что вы делаете тут в духовном мире, если у вас менталитет демонов? Сделали вывод они. Отправляйтесь же в материальный мир и станьте демонами. И тогда, когда услышал об этом Господь Нараяна, они его дорогие слуги, он выбежал и стал просить прощения у четырех кумаров. О том, что это мои слуги, вы извините, пожалуйста, а ошибка моих слуг – это моя собственная ошибка. Четырем кумарам стало стыдно, и они решили немного помочь. Им стало стыдно о том, что они осудили слуг своего Прабху. Слуги Прабху, они не отличны от Прабху. Они поняли, насколько слуги всегда дороги Прабху. И за это им стало очень стыдно. И тогда Нараяна, после того, как просил прощения, попросил их, им предоставили выбор, и они выбрали три жизни в телах демонов. Тогда они родились как Хираньякша и Хираньякашипу в первых своих жизнях. Ради этого, говорил Прохлада, Господь и пришел, чтобы избавить от этой тяжелой участи своих преданных. Yeah. So, Prahlad Maharaj telling, oh, Lord, have no mercy to me. You know, Lord, if mercy to me, he gave to me Patal Lok. You know, there are so opulence, you cannot imagine, more than Swarga, you know, there are opulence there. So, Lord, why give so much opulence to me? This kingdom. I heard Lord telling whom I do mercy, I not get this will. I am scarce, scarce. Take the all, stealing the all their
opulence, everything, Lord telling, so why Lord get this position? Yes, and so I think I have no mercy to Lord. Далее Прохлад продолжал, ну посмотрите, говорит он Нараде, Господь подарил мне такую роскошь, я родился в такой богатой семье, в семье императора на Паталоке. Паталока это земля, это планета низшей части, низших миров этой вселенной, где очень высоко развита технология, где много великолепия и роскоши. Сказочное великолепие и роскоши. И Прохлад говорил, я же слышал о том, что если Господь на кого-то проливает свою милость, то Он забирает у него все до последнего. А если меня Господь одарил всем этим сокровищем, разве могу я говорить о том, что я для Него дорогой и преданный слуга? Yeah, so he not, Prahlad telling so much, so many part telling. I have so many part. This is the nature of a devotee, but this is the nature of a devotee, okay? So now, then he telling, if you want to take a devotee, darshan of a devotee, my bhakti is the smaranakya bhakti. Malat, I am devabari. You know, this great Bhagavata Amrita here, no, in Ambarisa Maharaj's pastime here, but Gurudev he telling, then telling, if you want to take darshan, who is doing direct worship to Lord, he the one, this is the Ambarisa Maharaj. If you want to go, to Ambarisa Maharaj, take a darshan, how he doing bhakti? Таким образом, Прохлада Махарадж, он демонстрирует свои недостатки, которых у него на самом деле нету, потому что такова природа преданного. Он ими так всегда себя и вижит, принижает себя. И далее он говорит Нараде. В Брихат Бхагаватамрите не описана история с Амбаришем Махараджем. Там идет сразу Хануман. Но Шрила Гурудев, когда учил нас в Брихат Бхагаватамрите, он после этого говорил, Прохлада сказал, что если вы хотите на самом деле увидеть чистого преданного, того, кто обрел высшую милость Господа, нужно идти к Амбаришу Махараджу. Я совершаю только один вид бхакти, памятование. А Амбариша Махарадж, вот он совершает все виды бхакти, говорил Прохлада. Yeah, so you can go to look Ambarisa Maharaj. Even he is that time he is the king of the whole world, that king ruling. But he has no any attachment to this material world. He thinking this is gold, he thinking like the bread, like this, you know, this is the there nothing any attachment. And he is the if somebody nine limbs of bhakti, Sravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, Pada Sevanam, nine limbs of bhakti. Only, you know, one devotee follow the one limbs of bhakti in Ambarisa Maharaj. Himself, he nine limbs of bhakti, all limbs of bhakti he follow this Ambarisa Maharaj. It's very surprising. And this is all 11 senses. Vlasabhai, Man, Krishna, Padar, Vinda, mind, resting the lotus foot of Lord, Bachasi, Vaikuntha, Gunana, Parnana, always their glories of Lord, like Karav, this hand, ye vadim, Harina Mandira Marjana, this thing, cleaning us, this Lord's temple, you know, and this here listening Harikatha, yeah, eyes looking, Krishna's face, tongue telling glories of Lord, this leg, doing parikrama, dham, tulasi parikrama, all senses they use the Krishna seva, Lord's seva. Yeah, Prahlada Maharaja хвалита. Восхищается высоким положением Амбариши Махараджа. Он говорит, несмотря на то, что он император земли, несмотря на то, что все ему доступно, он сам лично совершает бхакти, он своими руками убирает храм, своими руками готовит храм, украшает божества, своими глазами он получает даршан божеств, любуется красотой божеств, стопами он обходит парикраму, умом он всегда памятует о Господе, ушами он всегда слушает харикатху, а устами прославляет его. Он выполняет все 9 видов бхакти, поэтому он занимает более высшее положение. So another Puran is coming, some story, more story about Ambarisa Maharaj.
before Kiridhar married to so many wife there. Now he marries one very beautiful girl now, with a very youngest queen. But Ambarish Maharaj one time did not go to meet to her. Now she is so upset. Raja king marries and bring me, and even one time he did not come to me looking, how are you, how you have cloth, you have oil, you have soap, you know, did not ask me. So once he coming, what Maharaj doing the whole day? He cannot come to once meet me, but came to look. Рассказывает историю, связанную с Амбаришем Махараджа. У Амбариша Махараджа было много жен. И однажды так получилось, когда у него появилась новая жена, она очень обиделась, что с ее появлением ее муж так к ней не приходил никогда, не заходил к ней, никогда не интересовался ей, не заходил вообще в ее палаты. Она очень обижалась из-за этого. Думала, что же он там занимается, мой муж, что никогда ко мне не заходит. И она стала выяснять это. Она никогда не спрашивала, как Махарадж шутит, как есть ли у меня сари, есть ли у меня мыло, есть ли у меня масла и так далее. Yes, once he came looking what he doing all day, then he went coming looking, oh, even a king, he wake up early morning before Brahma Murta and take shower, first he put tilak, and chanting this Guru Mantra. Yes, chanting this Guru Mantra. After this Guru Mantra, himself, on hand, he doing arati to Lord, you know, Mangala Sri Guru Gaura. Mangala Murati, Mangala Sri Radha Krishna, Yugala Kiriti, Mangala Nishanta Lila, Mangala Udaye, Mangala Arati Jari, Bhagata Hidaye. Now singing this song, and after also doing, Tulasi Parikama, Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavana, Sri Govinda Gopinatha, Madana Mohana, Syam Kunda Radha Kunda, Giri Govardhana, Kali Bija Muna Jaya, Jaya Madhavana, Kesi Ghata Vamsi Vata, Dvadasa Kanana, Jahasa Valila Koyo, Sri Nanda Nandana. Look at that, at his own hand, he cleaning this temple, own hand doing arati, own hand cooking, own hand making garland, and own hand offering. And when some more time, take this mala, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Bolo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare. Bolo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. That this is the Vaishnava behavior. Necessary, you are also follow this all rule and regulation every day morning time. Итак, когда жена из любопытства стала смотреть о том, чем занимается ее муж в своих палатах, она вдруг увидела, что рано-рано утром в брахма-мухурте он просыпается сам, моется, ставит диваку, делает мангала арати, потом обходит вокруг туласи, поет наши киртаны. Потом он своими собственными руками проводит арати, своими собственными руками он готовит для божеств, предлагает им, своими собственными руками делает красивые гирлянды, украшает божеств. А когда у него получается свободное время, то тогда он берет четки и начинает повторять Хари Кришна Маха-мантру. Так видела это его жена.
So naturally this is all Vaishnavas of your goodness that you are every day can do this thing. Это поведение Вайшнава, образ жизни Вайшнава, которому мы следуем. Also, Шрила Гурав said that we not following Прахлад, we following Прахлад Амбариш Махарадж. Yes, Махарадж. So, this is all, everything is the Vaishnava's behavior, what every day can follow this. So, Harshva? So, Mahaprabhu tells, like this, you are put one tree, necessary every day give some water, without water, tree dry, you know. Махапрабху учил нас о том, что если мы сажаем дерево, то это дерево нужно особенно вначале поливать, чтобы оно обретало силы, чтобы оно стало сильным и росло. Хорошо. When she the sap, so Maharaj, you have no time. Once come meet with me, so now see the thing. Oh, I could I saw what Maharaj doing. She think tomorrow I can do help something. King then king have some time and he coming and meet with me. Before Maharaj wake up, before Rani see the wake up and see the go and cleaning nice this temple and bring some flower and making some chandan, yeah. And all this paraphernalia, works with the paraphernalia, everything is become ready, you know, making some beautiful garland, making very nice prasad, and everything is become ready, keep the ready. And ready, then when king many times wake up and this everything, tilak, bandana, everything, when you want doing this seva, then you saw everything is ready, no need to do anything. Then king become very upset. Okay. If you are somebody doing this thing, what you are so happy, oh, today then I have some free. But he is not happy, he became angry, well, why? But Lord's service, there is so much happiness. This material world, you can serve, if give to somebody thing to serve, if he is the happy, then you are become so happy. If for Lord for doing, yeah, so this, you cannot imagine how happiness. When somebody doing service to Lord, then king become very upset. When who is the take to my all seva, then he king is saw for this is the Chhoti Rani he took this thing. И тогда эта младшая царица задумала: завтра утром я все подготовлю сама. Я сама почищу до того, как придет мой муж, до того, как придет царь. Я уже уберусь в храме, я нарву цветы, я приготовлю все парафиналии, я приготовлю все для того, чтобы он пришел и уже все было готово. И тогда у меня будет свободное время на меня, подумала она. И рано утром, когда она все это сделала, воплотила, когда она действительно все помыла, почистила, приготовила, нарвала, все украсила, приходит Амбариш Махарадж, царь Амбариша, удивляется о том, кто это сделал. Его это совершенно не порадовало. Если бы это для нас бы сделали, у нас бы не было еще пределом счастья. О том, о, мое служение выполнили, замечательно, теперь я стану свободным, могу заняться своими личными делами. А Амбариш Махарадж, преданно, они совершенно по-другому к этому относятся. Они очень расстраиваются, когда забирают их служение. Почему? Потому что, когда ты служишь своему любимому человеку, тогда ты испытываешь особое счастье в служении, счастье в самом служении. От того, что ты что-то делаешь для любимого, ты испытываешь счастье. И для преданного служение Господу, уборка храма – это счастье. Мыть парафинали – это счастье, собирать цветы – это счастье, потому что в этот момент он думает о своем любимом, о том, как он этому обрадуется, о том, как он будет от этого счастлив. И поэтому Амбариш Махарадж огорчила такое служение царицы. So Амбариш Махарадж was so upset, who is the, take my al-seva, he is the smallest, this is the queen. Then king telling,
you did my all seva, Bale Maharaj. Your marriage bring to me, I saw whole day, you cannot once came to me, with me. When I saw your whole day, you are taking Lord's seva, Lord. So I think if to help you, then you have some time, some free time. You know, no, I don't want like this, I want Lord's seva. If you want to serve Lord, I can establish one deity to your house. Yes, your house. You can do the, your deity seva, no need to service to my deity seva. Then she is the smallest queen. Tell you, okay, you can bring for me one deity, establish my house. Now king establishes one nyayas deity her house. Now king also doing seva, Rani also doing seva. Once king, he came to Rani's house. How she doing service in Lord, in her seva. When king he came, oh, he saw how very beautiful doing Sringar. Even king doing very large day, very long day to decorate, but how Rani is doing very nice. Why? He can go in his soap everywhere. He cannot suffer gents, any cream, lift, that Sringar. Only for this ladies, for everything this ladies. One man put one kurta and one pant, everything. But ladies, their singer, this, that, so they know how to decorate. So this queen, what he did, what is this quality? He used to Krishna seva, very nicely doing Mr. Singar, very beautiful there, alka, tilak, put garland, put the very nice cloth with lard, doing flower, singar, very beautiful. When king, when he saw, became so happy, and really, oh, thank you. Another girl said, thank you. Now king did not go to another any queen's house. Now king, every day came, this is small queen's, every day, this house coming. Well, why coming? Not come meet with his queen. He want to meet to this house doing Singar dating. Итак, когда царь Амбариша увидел, что все его, большинство его служения выполнено, он очень печально спросил, кто это сделал за меня? И тогда вышла младшая царица и сказала, и она призналась о том, что вы женились на мне, но совершенно не обращайте на меня внимания, совершенно никогда не приходите ко мне. Что же мне оставалось делать? Я просто хотела вам немного помочь, немного послужить. И тогда Амбариша продолжал, если ты хочешь служить божествам, я тебе сам установлю другие божества в твоих палатах, и ты будешь там им служить. Так и получилось, он установил ей другие божества и научил ее служить им. И тогда эта младшая царица каждый день начала делать то же самое, что Амбариш Махарадж. Однажды Амбариш Махарадж зашел к ней, чтобы посмотреть, как она выполняет служение своим божествам. И был поражен, какие красивые у нее божества, какой красивый шрингар она ему сделала. Шрингар обозначает, как она красиво украсила божеств, какие она использовала украшения, как они идеально подходят друг к другу, по цветовой гамме, со вкусом, как это обычно делают женщины. Махарадж говорит, ну вот идем по магазинам, там ведь все, для кого все эти помады и тени развешаны? Для женщин. Но, как говорят, женщины понимают то, что такое украшение и как украшать. Вот поэтому, это, несмотря на то, что Амбариша Махараджа был большой опыт в украшении и служении божествам, все-таки божествам этой молодой царицы, они по своей красоте превосходили его божества. И поэтому каждый день он приходил и смотрел, любовался и учился о том, как украшать эти божества. Вот. А другим царицам, женам Амбариши Махараджа, такого внимания не получилось получить от Амбариши Махараджа. Каждый день Амбариши Махарадж шел к своей младшей царице. Зачем? Не для того, чтобы встретиться с царицей, а для того, чтобы посмотреть, как она служит, получить дальше на ее божеств. А другие царицы просто не могли жить спокойно, когда они видели, что царь заходит только к младшей жене, а к ним совершенно не заходит. Yeah, so when you do, you know, the Sringar, decorated deity, you know, when decorated deity, easily you are become Sringar. And there, Bhagavad, they are giving very nice example. Telling when
you decorate your own body, very nicely decorate your body. When you go stand up of a mirror, then what you saw? Then you saw your shadow easily. How you do decorate shadow as like you become decorated. No need to shadow doing decorate. Only you do decorate your body, but shadow easily make decorated. Like this, who is the original? Well, original is the Lord. When you do Sringar, doing nice decorate to Lord, so not necessary to you yourself to decorate. You easily become decorated, meaning your life becomes successful. Why? You are decorated to Lord, decorated. Yeah? Там, на примере такой аналогии с зеркалом, Махарадж объясняет про высокое положение служения божествам. Он говорит, вот точно так же, когда мы украшаем себя и подходим к зеркалу, мы видим, что то, что там отражается, оно тоже уже украшено, оно тоже уже красиво. То есть нам не нужно совершенно наше отражение тоже украшать, красить и все остальное, если достаточно того, что просто украсить себя. Вот точно так же, если человек служит божествам, и украшает их, служит им, предлагает им все парафиналия, то уже нет необходимости заниматься собственным украшением. Его жизнь и так будет успешна и красива. Yeah, if somebody very nicely every day they are doing Sringar to Lord, every day very nice doing decorate, you can saw this deities, you know, many times you saw this many mood of this deities. Sometimes I am happiness, sometimes some man's mood, sometimes you can himself, you are so much attached to deity, you can saw so much attached to deity. Once you can saw deity time different mood, you can himself realize it. Что делает служение божествам? Когда мы начинаем служить божествам, когда мы начинаем воспринимать его как личность и собственными руками служить ему, у нас, естественно, появляется спонтанная привязанность к ним. Когда ты кому-то служишь, начинаешь считать, они мои. И тогда мы начинаем видеть о том, что на самом деле у него каждый день разные настроения, у моего Кришны. Иногда мой Кришна видно, что он на что-то обиделся. А иногда видно, мой Кришна сегодня очень рад. Или преданные, которые служат божествам, им не нужно объяснять такие очевидные факты. Они чувствуют настроение Кришны. Потому что это замечательная школа для того, чтобы научиться воспринимать Господа как личность. Our sampradaya, maybe you are know how Lord directly talking with devotees, you know. This is the Loknath Das Goswami, when he manifested Vinod, Radha Vinod, he directed this deity talking with Loknath Das Goswami. Oh, I am so hungry, very long days I did not eat, you make very nice food, when making nice dal, sabji, roti, chapati, then telling, without a chutney, how can eat? You can make some chutney, now you make some chutney, Lord, not eat. I am so tired, I want to sleep, make for me bed. He bring nice flower, make a bed. I'm sleeping, I am feeling so hard, it will become fanny. He bring some leaf and fanny. My leg is become some pain, can do little bit of massage, now he do little massage. You know, direct Lord, Посмотрите, сколько историй в нашей линии учителей. Например, истории, когда Локанат Дас Госвами нашел божества в Кунде, Кишора Кунде. Тогда к нему в руки запрыгнули божества Рады Винода. Винод — это вот такое маленькое божество. И когда Локанат Дас Госвами увидел его, божества с ним заговорили. Божества разговаривают со своими преданными. И тогда божества спросили, «О, Локанат, я тут так долго лежал, я так долго уже ничего не кушал, я так проголодался, приготовь для меня что-нибудь». Когда Локанат Дас Госвами, он приготовил ему разные блюда, там сабджи, чтобы просил Винода, сабджи, риса, разных дал, то потом, до того, как есть, маленький Винода сказал,
Ну а как есть, если чатни нету? Тогда Локонат Дас Госвами пошел, нарвал там тамарин, листья тамарин, сделал ему чатни, тогда только Кришна покушал. Потом Кришна покушал и говорит: ой, ну я теперь, мне нужно поспать, но тут очень жарко, ты бы не мог меня помахивать? Тогда Локонат Дас Госвами принес большие листья, стал омахивать маленького Виноду. А потом Винода говорит: ну у меня еще и ноги, я чувствую, как у меня ноги вроде затекли, ты бы не мог что-нибудь сделать? Тогда Локонат Дас Госвами ту маленькому Бористу массировал его ноги для того, чтобы им было приятно. Божества не разговаривают с преданными, божества разговаривают с теми, у кого есть бхакти. Yeah, there are in India some poet writing very nice song. This song telling Achyutam Madhavam Rama Narayanam Krishna Damodaram Achyutam Madhavam. They're singing. बोले कोई कहते हैं भगवान आते नहीं द्रौपदी जैसे तुम बुलाते नहीं. And they're singing, they're telling. Somebody telling, oh, I am calling to Lord, calling. But Lord did not come. But how Lord coming? You can calling by from your heart, like this Draupadi. You know, Draupadi, how when he calling to Lord from this heart, that time Lord himself, he manifested. He can calling by like this Draupadi. Один великий поэт Вайшнав поет песни, красивые песни, которую любят преданные. Они поют там: о, почему же Господь не отзывается на мои молитвы? Тогда в этой песне поэт сам же отвечает: а разве мы зовем его так, как Драупади? Yeah, Драупади. So Драупади also wants to tell, oh Krishna, very long time I calling you, why come to very so much late? Then Krishna telling this region. Can I tell this region? Однажды. How necessary to call to Krishna one point later? Однажды Драупади упрекала Кришну о том, что ей пришлось пережить много неприятных мгновений, когда Душасан пытался сорвать с ее одежды. И она упрекала Кришну, почему тот помог ей не сразу, почему только в последнее мгновение, почему ей пришлось все это пережить. И тогда Кришна объяснял: ну если бы ты меня звала бы, я бы все сделал. На самом деле, я видел, что когда тебя ведут в тронный зал, я знал, что собирался сделать Душасана, я уже пошел к тебе на помощь. Но ты вдруг, вместо того, чтобы думать обо мне, ты стала думать о своих мужьях, обратилась к ним за помощью, стала смотреть на них. У тебя, конечно же, я подумал, ну у тебя такие сильные мужья, целых пять. Бхима со своей булапалицей, да, Арджуна со своим луком Гандива. Безусловно, они тебе тоже могли помочь, поэтому я просто вернулся в Двараку. А потом, когда я уже видел, что они тебе не помогли, я опять пошел к тебе навстречу, но в этот момент ты искал опять не спасение не во мне, ты искала спасение у старших. Ты смотрела с мольбой и с надеждой на Бишма Дева, на деда, ты смотрела на учителей, ты смотрела на Дроначарью, ты смотрела на других старших, ты думала, они тебя защищают. В этот момент я тоже уходил в Двараку, я думал, ну если старшие разберутся, то зачем я там нужен? А потом, когда с тебя Душасан уже снимал одежды, я уже готов был тебе тогда помочь и появиться. Но ты решила, что ты своими собственными руками теперь будешь защищать себя. Ты схватила это сари, даже зубами пыталась его сдержать. И только когда ты попросила меня, я тебе в это же мгновение помог, тебе не за что меня упрекать. Так Кришна учит о том, что нужно всегда надеяться только лишь на Кришну в этой жизни, в любых опасностях. Yeah, if you like one pointed, I am calling, Krishna then must be coming. So, कोई कहीं कहते हैं भगवान खाते नहीं. Somebody telling, Lord did not eat. Why not Lord did not eat? If you give your very love affection, how this sabari, you know this sabari, how paid to Bhagavan Ram. Ram eating her remnant, Ram accept her remnant, you know sabari remnant. And when Vidurani, when Krishna came to house of Vidurani, she became mad. The Supreme Personality God in my house, what I can pay to him? He became bewildered, you know, pagali. Then he saw there's some banana there. He brings banana and he throws this banana and feed the skin.
Krishna becomes so happy and eating nice. When Vidur gets full, Pagli, what are you doing? What give to Krishna? After long days, Krishna came and gave to skin. Then he came this consciousness. What are you doing? Then he tried to pay to banana. Then Krishna tell him, oh, before what taste come this skin, now not coming this taste to this banana. Telling, oh, Vidur, I did not eat banana, did not eat skin. Only I am accept this love and praying only. А некоторые жалуются, у меня Господь ничего не ест. Этот поэт Вайшнав дальше поет в песне. Разве есть у нас такая любовь, как у этой лесной женщины Шабари, у которой Господь Рама ел, а даже остатки ее пищи, с какой любовью она предлагала ему? Или у нас есть такая любовь, как у жены Видуры, когда, как Махараджа сказал однажды, когда Дурьодан приготовил множество блюд для Кришны, более 56 блюд, то Кришна отказался к нему, и он сказал, я просто не голоден. И потом моя причина, по которой я пришел сюда, она не удовлетворена. И он ушел. И Кришна пошел в дом Видуры, своего друга, министра. Тогда его не было дома, была только жена. И она, увидев, что к ним в дом пришел сам Кришна, она просто была настолько счастлива, она позабыла обо всем на свете. Она вспомнила о бананах, которые у них есть. Она стала кормить ими Кришну. Она снимала кожуру с бананов, выбрасывала бананы и предлагала Кришне. Она не видела, что она делает, что она подает Кришне. Она просто видела счастливое лицо, жующее это. А потом зашел Видура в дверях и закричал, что ты делаешь, глупая? Чем ты кормишь нашего гостя? И тогда она вдруг поняла, она пришла в себя, увидела, что она кормит Кришну кожурой от бананов. И тогда ей стало стыдно, и она стала кормить его бананами. А Кришна очень расстроился. Он говорит, нет, Видура, ты знаешь, та кожура была гораздо вкуснее, чем эти бананы. Потому что я ел не бананы, я ел не кожуру, я ел ее любовь. Хорошо. They are, these queens, Now what happening? Now this king only come to this only, come small queen's house only coming. Why? House it to decorate every day, nice, beautiful decorated lot. So only he came this her house. Now all Rani became so jealous. Well, what happening? Before he did not come, king came to any queen's house. Now every day you going, every day what is the reason? Now they are sent one, what is the reason? Then she can look, why is king is the going? Then she looks, Raja, so came, how she doing singar, not coming to meet the queen. When they heard this Rani's, then all Rani's queens came to king. Bolo, oh Maharaj, you also establish one, that is our house. You are also doing one seva. King becomes so happy. Why is the Vaishnav? He is the Vaishnav. He want everybody doing Lord's seva. Then everybody became happy. When Lord's happy, easily you are became happy. Then king became so happy. All queen's house established one Krishna's deity. Now there becomes competition. Who is the very nice decorated Lord? Our king becomes so happy and gave to bless. Now there will become some competition now. Когда возвращаемся к истории Амбаришу Махараджу, другие жены Амбариша Махараджа заметили о том, что к ним царь по-прежнему так и не заходил в палаты, а вот к молодой жене он заходит каждый день. Почему такая несправедливость, думали они? Они стали завидовать этой молодой царице и отправили туда шпионов, чтобы те выследили, чем она особенно привлекает их мужа. И тогда шпионы доложили о том, что он каждый день ходит туда не на встречу со своей царицей, он ходит туда, потому что любуется шрингаром божеств. И тогда все царицы решили, они все пошли к царю просить, о, дорогой муж, мы тоже хотим божества, каждый у нас, каждый в своей палате. Мы все будем его украшать божества. А Амбариш Махарадж, он вайшнав.
Его он это очень обрадовало, потому что вайшнавы не хотят всех задействовать в служении Господу. Поэтому мысль о том, что вдруг все царицы захотели служить божествам, он стал очень рад от этого, он остановился в божества, и тогда началось соревнование между царицами о том, у кого красивее божества, о том, кто лучше служит божествам. А царь Амбариша был доволен от того, что Кришне это тоже нравилось. Yes. So Амбариша Махарадж, you know, this Амбариша Махарадж, such a person, when he doing Ekadasi Vrat, Durvasa is the incarnation of Lord Shankar, he cannot do anything to disturb him. You know, this Dhatam Chakra, he completely saved to this Amparisa Maharaj. And when he Chakra, when followed Durvasa, then fast go to Brahma, Brahma he did not save. Go to Shankar, Shankar did not save. Then he go to Vaikuntha. In Vaikuntha, then Narayana he telling glory of my devotee. Well, you know, I am how much loved my devotee. You come to me, got my mercy, but mercy doing by from heart. But my heart is not here. My heart is always take devotee's heart. And devotee's heart always to me. Even my got mercy, go to my devotee. And the sadhu, sadhava hridayam ujjam, sadhu naam hridayam tuham, mad annyat na janati na aham tebham anagami. Sadhu don't know without me, I also don't know without sadhu. Yes, I have one chaste lady, is completely controlled this husband. Like this, they are always doing my seva-seva. I am completely controlled by devotees. So if you want to get my mercy, then you can go to Amparisa Maharaj. So Amparisa Maharaj is a very great devotee. Описание о том, с какой преданной, с какой тщательной внимательностью совершал Экадаши Амбариша Махараджа, по которой можно видеть славу преданной Господа. Амбариша Махарадж очень внимательно следовал Экадаши совершенным образом. И однажды там появился Дурваса Риши. Дурваса Риши был одним из могущественных брахманов. Брахманы, они могут проклясть, когда им что-то не нравится, они на благо нам, по тем или иным причинам, они могут сделать проклятие, которое может создать те или иные проблемы. Как говорила Ананта Кришна про Буддалитального исхода. Дурвас никто еще прежде не спасался от проклятия, от ужасающего гнева Дурваса Риши. Но не было еще пока в истории таких случаев. И тут так получилось, что Дурваса Риши пришел в тот момент, когда нужно было прерывать Экадаши. Экадаши прерывается в особое время, называемое паран. И если не прерывать Экадаши в это время, то плод Экадаши теряется. Для Амбариши Махараджа это было служение. Для него Экадаши это была сама бхакти. Он не мог поступиться бхакти. Он готов был вынести проклятие брахмана, но не поступиться со своим служением Господу. И он принял воду как прерывание, как частичное прерывание Экадаши, из-за чего Дурваса Риши пришел в такой гнев, что он вырвал клок волос у себя и бросил его озим, и из него появился огромнейший огненный демон, пожирающий все и вокруг. И Дурваса Риши безжалостно отправил его в качестве мести на Амбаришу Махараджа. Амбариша Махарадж стоял, не вздрогнув, стоял, не делая никаких попыток самозащиты. Стоял и ничего не делал, готовым в любой момент просто принять эту участь. Так поступают преданные, которые полностью предались Господу. Преданные всегда знают, что в самую трудную минуту Господь меня защитит. Он все равно меня спасет. Если ему надобно лишить меня жизни, как я могу воспрепятствовать ему, ведь я его просто слуга. И поэтому Амбариш Махарадж стоял совершенно невозмутимым. И тогда появляется чакра Господа Нарайны. Она сначала легко расправляется с этим огненным демоном, а потом начинает нестись к Дурваса Риши. У этой чакры тоже раньше не было провалов. Она легко может перерезать
кого угодно и что угодно. Но почему-то эта чакра не сразу перевязала шею Дурвасы Риши. Обычно, когда Кришна выпускал чакру, хватало мгновений. А тут эта чакра просто мчалась, этот Дурвасы Риши бегал, год целый бегал по планетным системам. А чакра гналась за ним, она просто иногда его жалила своим пламенем. И этот Дурвасы Риши старался найти спасение, кого он только не старался. Он старался его у Брамы. Брама сказал: «Ты что, как я могу сделать что-то против чакры? Иди к тому, кому принадлежит чакра». Он старался найти у Шивы, Шива тоже не признался в том, что он абсолютно беспомощен здесь. И тогда Дурвасы Риши ничего не оставалось, как пойти просить помощи у Вишну. А Вишну, несмотря на то, что ему принадлежала чакра, он вдруг сказал: «Ты знаешь, Браман, у меня нет возможности остановить эту чакру. Я сам себе не принадлежу. Ты зря думаешь, что я независимый, у меня есть свобода воли, свобода выбора, говорит Господь. Я полностью завишу от моих преданных. Что они хотят, то я и делаю, поскольку они в моем сердце, а я в их сердце. Поскольку они не знают никого, кроме меня, я тоже не знаю никого, кроме них, говорит Вишну. И если тебе нужно избавиться от этой чакры, иди к тому, откуда все и началось». И тогда Дурвасы Риши отправился. Дурвасы Риши — это инкарнация Господа Шивы, которая своими поступками, такими удивительными поступками, всегда прославляет преданных Господа. Чакра не могла перерезать горло Дурвасы, потому что она не собиралась это сделать. Но нужно было показать всему миру, насколько дороги преданные для Господа. Потому что даже Господь не спасет никого, кто как-то причиняет вред его преданным. И тогда Дурвасы Риши добежал до Амбариша, и он упал перед ним в поклоне. Он расстелился перед ним на землю и стал просить прощения. А Амбариша Махарадж сразу стал поднимать ему. Весь год Амбариша Махарадж молился за Дурвасу Риши. Он оставил все свои дела. Он только умолял о том, чтобы только бы с ним ничего не случилось. Таково качество преданного. Он думает не о себе, он всегда думает о других и о благе других. Поэтому Амбариша Махарадж сразу обнял Дурвасу и велел чакре: «О, чакра, если я хоть что-то сделал благочестивого, если я хоть как-то послужил Господу, пожалуйста, удались обратно». И тогда чакра улетела. So this way telling this is glory of Amparisha Maharaj, he is a very great devotee. Now he is telling, oh, if you want to take darshan, you can go to look darshan of Amparisha Maharaj. Now Narada go to Amparisha Maharaj. Amparisha Maharaj is glory to Hanuman. Then now Narada, he wants to go to darshan of Hanuman. Итак, все это слушает Нарада Муни от Прохлады Махараджа. Прохлада Махарадж говорит: если ты хочешь на самом деле найти самого великого преданного, тебе нужно идти к этому прославленному царю Амбарише Махараджу. Только он является объектом высочайшей милости. И тогда Нарада отправляется к нему. А тот начинает прославлять Хануманов. Теперь, и после того, когда Амбариша Махарадж прославил Ханумана, Нарада отправляется к Хануману. Хорошо. Now you are chanting this holy name, okay? А теперь вместе со всеми нужно повторять имена Кришны. Telling this Lord's name is the telling more than a sweet, more than auspicious, auspicious. Anyhow, if somebody chant this holy name, all kind of sinful activities move, and he got transcendental happiness. Нет ничего более сладкого и прекрасного в этом мире, чем святое имя. Оно сама сладость из всей сладости. И нет ничего более благоприятного, чем святое имя Бога, поскольку оно избавляет от любых недуг и от всего неблагоприятного. Hare Krishna, there's some new person. You can tell how that scientist there to test how high this holy name, telling there is so glorious. You know, there in this, you can give the exam, this move, dal, give exam.
насколько благоприятно и полезно имя Бога для любого сознания. Мы — это сознание, душа — это сознание. Сознание есть у каждого растения. И имя Бога, оно благоприятно для любого сознания, даже для растения. Можно дома провести такой эксперимент и посмотреть, как влияет имя Бога даже на простое растение, которое, казалось бы, подает только лишь слабые симптомы наличия сознания. Например, если в одной комнате оставить зерна мунгдала в тишине, в другой комнате сделать зерна мунгдала для проращивания с какой-нибудь современной тяжелой музыкой и сделать, как в следующей комнате, с записью просто Хари Кришна Махамантры, то есть с именами Бога. Вы сами воочию можете увидеть разницу, как это повлияет на сознание. Ученые проводили эксперимент, они делали при, конечно, безусловных параметрах, и тогда получалось, что там, где была тишина, там действительно мунгдал пророс. Там, где была тяжелая современная музыка, как тяжелый рэп, там они просто не взошли, потому что это губительно для сознания, оно останавливает сознание, развитие сознания. А там, где была Хари Кришна Махамантра, там на 20-30% ростки были больше, чем когда были в тишине. Даже на такое слабое сознание, слабо развитое сознание, как у растений, влияют имена Бога, даже записанные просто на магнитную пленку. А что говорить о том, когда мы сравниваем наше сознание, сознание человека, развитое сознание, открывающее сознание, как влияет на это имя Бога, когда и поет еще и другое сознание, а не запись, а не звукозапись. Okay, if this is jar, you know, jar, if so much affect, you are the chetan, so how... I told. Okay. Everybody chant this holy name. Поэтому всем нужно для собственного блага и для блага других повторять имена Бога. And telling when we are chanting this holy name, yeah, Gurudev gave some example. He take one stone and throw the water, then what happening? There is coming some wave, you know, this coming this wave. Uh-huh. This wave slowly going, it touched to last point. Again coming to this wave. Again meet, you know, like this, unless, like this, when you chant this holy name, this wave could everywhere, and this Lord's name is so very powerful, then this purified, this whole world even purified. So this is so much power, this Lord's name. Нет ничего более чистого, чем имя Бога. Даже произнесенное один раз, оно очищает не только нас, оно очищает весь мир. Шрила Гурудев, чтобы понять нам, нашим крохотным интеллектом, приводил такой пример. Если в озеро бросить камень, от этого камня в разную сторону пойдут волны, идеальные волны по окружности. И эти волны, несмотря на то, каким бы размером ни был этот камень, единственное, только в размерах будет, размер волны будет разный, все равно каждая из этих волн дойдет до... Несмотря бы какой бы ни было размеров это озеро, оно все равно дойдет до каждого берега. Вот эта вибрация, просто постепенно по потухающей волне. Оно вернется до каждого берега и возвратится обратно. Тут это природа звука, природа вибрации. Даже когда мы здесь, например, в Ачинске, произносим имя Бога, эти волны, эти очищающие волны трансцендентного звука, они доходят до самых краев этой Вселенной. Они очищают весь мир, сознание всех тех, кто находится в этом мире. So everybody clapping and chant this holy name. Поэтому Махарадж просит, повторяйте все, пожалуйста, сейчас имя Бога и хлопайте в ладоши. Бола Хари Кришна, Хари Кришна. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Rama
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Ananta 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 Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe Radhe Govinda Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe Bolo Radhe Radhe Govinda Govinda Radhe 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 Govinda Radhe Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Gauranga Jaya Nitai Gauranga Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Nitai Gauranga Nitai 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 Gauranga Nitai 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 Gauranga Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Krishna also took birth like one child took birth. But Krishna's birth and child birth completely this is different. If you hearing this material, some child took birth, you binding this material in existence. But when listening to Krishna's took birth, then you can completely liberate from this material existence.
явление в этом мире Бога, все его деяния, все его деяния абсолютно духовны. Это проявление его божественных игр. Она имеет совершенно другую природу, не такую, как у нас. Господь не рождается в этом мире как обычный смертный человек. Харе Кришна. Это его божественная игра. Звук мне нравится. Приходит в этот мир Господь, это одна из его удивительных божественных игр. Когда мы слушаем о рождении обычного человека и умиляемся этому, это будет причиной нашего рабства в этом мире. А когда мы слушаем о божественном явлении Господа в этом мире, когда мы будем слушать описание его явления, его рождения, подобное даже обычному человеку, это будет причиной нашего освобождения из этого мира смерти. Yes, so why Krishna he appeared this behind telling so many regions? Почему Кришна появился в этом мире? Этому служит множество причин. Yes, this some ordinary region and some very hidden region. Main and secondary. Yeah. У прихода Господа в этот мир всегда есть главные и второстепенные причины, которых множество. So Krishna telling Bhagavad Gita, Vlajada jata hi dharmasya glanir bhavati bharata adbhutana madharmasya tatatmana srijamyam paritranaya sadhunam vinasaya chatuskritam dharma sastapanarthaya sambhavami juge juge. So Krishna telling what is meaning. Кришна в Бхагавад-гите, вот в этих стихах, объясняет о том, что когда в мире воцаряется безбожие, когда в мире начинает такой хаос, с которым просто никто не может справиться, вообще в этой вселенной множество высоких постов, на которые находятся личности, способные управлять этим миром. Способны управлять всеми стихиями, стихиями воды, стихии огня, всеми стихиями в этом мире. Они способны уладить множество проблем и катаклизмов. Но когда возникают такие проблемы, с которыми они не могут справиться, вот тогда приходит сам Господь, как высшее начальство, и там решает эти проблемы. То есть здесь этот стих переводится, как когда в мире устанавливается безбожие, тогда приходит сам Господь для того, чтобы установить дхарму, установить религию, которая стоит на милосердии, на чистоте, на истине, и на чистота, истина, которая стоит на главных принципах религии. Когда приходит Господь, Он уничтожает злодеев и приносит удовольствие, освобождает своих преданных. Когда говорим, Господь уничтожает злодеев, что же под этим подразумевает? Почему же Господь несправедлив к этим злодеям? Почему же Господь так пристрастен? Почему Он одним помогает, а другим не помогает? Не знаю, сколько мне минут, Махарадж сам. 10 minutes or huh? 10 minutes to speak. What? How many minutes? What is? I'm speaking. Why when Krishna is coming? Why he kills demons and why he helps devotees? Why he is so patient? You know, the people will know. Otherwise, it is unfair. Ладно, мне коротко просто попросили дать. Как Господь всегда исполняет все наши желания. И те, кто хотят любить Господа, Он приходит и дарует им это наслаждение. А те, кто ненавидит Господа,
и хотят просто никого и ничего не видеть уже больше, настолько они завидуют Господу, они враждебно все относятся к Господу. Чтобы освободить их, они мечтают, они сами мечтают об освобождении этого мира. То Господь тоже исполняет их желания. Он никому не относится кому-то, то для Него все одинаковые. Для Господа Господь одинаково относится ко всем и исполняет все наши желания. Вопрос только в том, что мы желаем. Хотели мы быть, хотим ли мы быть негодяями, и тогда мы просто получим ничто, просто освобождение из этого мира. Или мы хотим любовь к Богу, и тогда Господь примет нас к себе. Итак, Господь приходит для того, чтобы остановить безбожие, установить религию. Каждую югу, каждую эпоху, именно Он, кто поддерживает жизнь и развитие в этой вселенной при помощи Бхакти. Telling, and second reason telling, anugraha bhaktanam karoma vivida kriya. He wanted to give the mercy to devotees, so he took bath. If Krishna did not take bath, now you are sitting down discussing Krishna's sweets with the pastime, listening to Lord pastime. If Krishna did not come this world, this time what I do? Looking at a movie, talking some nonsense, this, that, what to do. So then what have you combined this material one? But when listening to Krishna's pastime, you can complete free of this material one. Anugrahaya bhaktanam, дальше говорится в Бхагавад-гите. Все, что не делает Господь, Он делает только для того, чтобы порадовать своих преданных. Господь, Он сам олицетворение любви. И все Его взаимоотношения с Его преданным, они построены на любви. Это для Него высшее счастье порадовать своих дорогих преданных. И поэтому Он и приходит в этот мир, потому что знает, что каждая душа, по сути, она стремится к этой любви. И в этом мире есть разные виды душ. В этом мире есть души, которые по глупости своей хотят освободиться из этого мира. Есть души, которые еще просто живут как кошечки и собачки в этом мире, которые хотят быть этими кошечками и собачками. А есть души, которые уже долгое время, на протяжении многих веков, прикладывали многие усилия, чтобы получить даршан Господа. Которые из жизни в жизнь старались когда-нибудь достичь той мечты, увидеть воочию Господа и служить Ему. Разные виды душ в этом мире. Когда приходит Господь, Он дарует благо всем. Он каждому исполняет все их желания. Yeah. So, and also so many yugas, different devotees, there are many ways that worship Lord Krishna. And somebody want Krishna became my friend, somebody want Krishna became my child, somebody want Krishna became my beloved. You know, there are many ways they are worshiping to Lord. Lord is the very merciful. Who is way you can ask to Him, as like He fulfill your all desire. So He took birth in Krishna's. Господь появляется в этом мире и открывает себя каждому очень индивидуально. Поскольку преданные, которые занимаются саданой, они желают видеть Господа в разных взаимоотношениях. Кто-то хочет видеть Господа как своего возлюбленного господина, а кто-то хочет видеть Господа, иметь взаимоотношения как своего друга. Любовь души не может быть направлена на любовь на другую душу этого мира. Это невозможно. Никакая другая душа этого мира не сможет удовлетворить тот потенциал любви, который мы хотим. Наша любовь предназначена только для Господа. А с другими дживами, с другими душами мы можем только дружить, чисто дружить. И когда Господь приходит в этом мире, то для кого-то Он открывается как Господин, для кого-то Он открывается как Его друг, для кого-то Он открывается как Его сын, когда преданный этого хочет. Для кого-то Он открывается как Его возлюбленный, когда душа этого хочет. Когда приходит Господь, Он удовлетворяет, Он способен на все, Он способен удовлетворить желания всех и каждого. Yeah, unless until you are did not attend to Lord, like this Krishna Alasaka, Dham, Vasudham, Sridham, Madhumangal, Stok Krishna, you saw this all Krishna Sakha, they look like Krishna's everybody. At the same age,
There are some 9 age, some 10 age, some 11, 12, not more than 13, 14. Always they are playing with Krishna. You know, they are playing. Our swarup is already one mood already. Already our swarup is in mood. Somebody Krishna became gopi, Tupamanjari, Pratimanjari, Lalita, Vishama. There are some sakhis. Always they look like young, always they are never dying. Why? This is the Atma, this is swarup of Atma. When you learn bhajan, then once who is, you know, who learns, you know, unless until you learn, achieve learn without this, rolling this material wall, and 8-4 last birth and day are rolling this material wall. Какой у нас выбор в этом мире? Выбор подарил нам Господь. Он нам подарил свободу выбора, свободу воли. И какой же у нас есть выбор? Выбор у нас заключается в том, либо постоянно рождаться в разных телах, в бренных телах этого мира, 8 400 000 видов жизни. Это наш будет собственный выбор. И у нас также может быть выбор, как наконец-то раскрыть свою истинную природу души. У каждого в этом мире своя уникальная природа. Каждый имеет свой уникальный потенциал взаимоотношений с Господом. Абсолютно у каждой души, пусть это бактерия или вирус, у ней заложены свои взаимоотношения с Господом. И, как описывает Махарадж, друзья Кришны, они такие же красивые, как и Кришна. У них такие же качества, как у Кришны. Они настолько же счастливы, как и Кришна, даже больше счастливы, потому что преданные, они более счастливы, чем Господь, когда служат Ему. Родители Кришны, возлюбленные Кришны, они все обладают такой же, как у Кришны, природы. Это все у нас, у каждого, заложено в нашем сердце, в потенциале, как все дерево заложено в семечке. Вся эта божественная красота, все эти божественные качества. И мы можем сделать выбор именно этот. Если мы повернемся к Господу, если мы будем совершать садхану, если мы будем повторять святое имя, то когда-нибудь это станет нашим вечным будущим. И тогда, когда придет Господь, Он тоже примет нас в свои игры. Understand this thing, you can, you know, you can feeling to this thing. Like this, you are Krishna's friend, Krishna's sakhi, you know, you are eternal. You can feeling also. Like this, look like anybody, everybody, anybody want become old, anybody become some, never become old. So you are many times put in lipstick, cream, and here, if the here become then we can put away and do cream. So many save, so many we always try to young, young. Anybody don't want old, why? What is the reason? Krishna всегда в юном возрасте. И у него изначальный образ – это образ Кишора. Это около 11, 12, 13, 14 лет. Он просто в разных образах существует одновременно. И его друзья, его подруги, они тоже так же прекрасно и юны. Это их вечный возраст. И несмотря на то, что это очень возвышенные вещи, которые сложно понять нашим интеллектом, все-таки что-то немножко можно видеть отражение этого в нашей жизни. У нас самый любимый возраст – это юность. Это наше неотъемлемое желание – всегда быть юными и красивыми. И чем юнее и беззаботнее, тем для нас это представление о счастье. Почему? Потому что в душе оно уже есть. Когда мы начинаем взрослеть, когда у нас появляются морщинки, или когда у нас начинают сидеть волосы или выпадать зубы, что мы делаем? Никто на это смотреть не хочет. Это очень неестественно почему-то. Сколько бы я ни смотрел в зеркало, когда мне там энное количество годов, я буду думать, нет, я не такой. Я юный и красивый. И поэтому мы мажемся, накладываем макияж, тональные крема, показывая свежесть своей кожи, все равно. Прекрасные алые губы, там, румяна. Длинные ресницы, как у принцессы, красивые кудрявые волосы. Почему у всех одни и те же желания? Откуда они все растут? Из души они все растут.
потому что это уже есть души. Каждая душа, она имеет свой тот вечный образ. А старость и смерть — это неестественно для души. Никто этого поэтому и не хочет. Поэтому вот по таким даже простым симптомам можно говорить о том, какая она душа, какая сварупа у души. So, Hare Krishna. Well, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Well, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Yeah. So, telling Lord's pastime is the very sweet Lord's pastime and very very nice pastime. And this Lord's pastime is the so glorious. Give example like this. Telling three kind of Ganges. Ganges is the three Ganges. One Ganges is the heaven planet. One is earth planet. One is the hellish planet. Like three Ganges, three worlds, they are become purified. Like this Krishna's katha also. Purified to three persons, who is the listening, who is the asking, who is the telling. Итак, когда Господь приходит в этот мир, это самое благоприятное, это самое высшее милосердие для всего мира, потому что Он показывает свои необыкновенно чудесные, необыкновенно притягательные игры. До этого я не переводила одну фразу, позабыла. Махарадж говорил о том, что когда приходит Господь, то Он привлекает к себе своими играми. Если бы Он не пришел тогда, 5000 лет назад, если бы Он не совершал эти чудесные игры, если бы мы вообще об этом ничего бы не знали, какая бы она сейчас была жизнь? Что бы было вообще с этим миром, если бы Господь тут вообще не появлялся и не устанавливал религию? Что бы тут было? Поэтому Махарадж описал милосердие Господа. И то, когда Господь приходит в этот мир, Он его своими божественными играми Он очищает, так же, как река Ганги очищает небесные планеты, средние планеты, низшие планеты. Точно так же даже повествование о божественных играх Кришны, она очищает и того, кто говорит, и того, кто спрашивает, и того, кто просто слушает. Yeah, I'm telling this Lord's pastime is such a beautiful, such a attractive, such a beautiful, even with the completely observed this Brahma Jnana, even this Harikatha attract to them also, such a very, very beautiful pastime, Lord's. Это настолько притягательные, настолько чарующие, обворожительные игры, что даже для тех великих личностей, которые не привлекают ничего в этом материальном мире, никакая красота. Они абсолютно равнодушны ко всему, что происходит в этом мире. Ничего материального их не привлекает. Они полностью их сознание вне этого материального мира. Даже когда такие личности слушают об этих обворожительных играх Господа, даже и они не могут совладеть собой, даже их сердце это привлекает. Yeah, telling this Lord's pastime, telling very, very good medicine. Who is that medicine? If somebody want to cross this material world, this all kind of suffering, this Harikatha is the very best medicine. They're telling best medicine always look like medicine is some bitter always. Well, this Harikatha is like bitter, but no. This Hrit, Karna, Rasa, and Kan, and this ear and heart gave so much ras he gave. He's not like bitter, he's so sweet, Lord's pastime. Повествование о божественных играх Господа необычайно сладостное, и это необычайно сильное лекарство. Лекарство от чего? Лекарство от нашей болезни материального бытия. Самое лучшее лекарство. Но обычно лекарство, оно горькое, и неохота его принимать. Но это особое лекарство. Это лекарство очень-очень сладкое. Сладкое для ушей, сладкое для сердца. Расаяна катка. Расаяна обозначает это то, что возвращает нам силы, возрождает.
Вот повествование Игорь Господа, оно имеет этим свойством, оно проводит чудеса, оно возрождает нашу природу. So many devotees, many, many places they are left this whole work and coming here, seven stay, day here staying, spend time, give money coming to here. Why? If that is us, why they are everybody coming to here? Ну, говорит, посмотрите, сколько людей здесь сидит. Что, удел там дома нету, да? Вдруг образовалось какое-то действительно свободное время? Куда делись все эти дела? Что такое послужило, что вдруг все дела отложили и приехали сюда на целых 7 дней? А все ведь очень занятые люди. А это чудодейственное свойство этого лекарства, повествования Игорь Господа. Оно настолько сладостно, что человек ради него отказывается от всего. And when you are little bit going some higher, little bit spiritual going some higher, then you saw without large pastime, you don't want little to end this material pastime. Always this material pastime always painful. You ask, how are you? Everyone, oh, I am some problem with my husband, some wife, some children, some work. I am this disease, that, so many. Always this material pastime painful, not happiness. But large pastime, always the happiness. Когда мы будем слушать больше божественных Игоря Кришны, все больше и больше, наступит такой момент, когда этот вкус затмит все остальные вкусы. Когда просто у нас мы почувствуем безвкусие ко всему остальному. И Махарадж говорит, вот если даже до этого, если мы, ну, какой, что тут вкусно в этом мире, что тут приятно в этом мире, спроси у своего друга, ну, как у тебя, дорогой, дела? И тот будет начинать перечислять о том, как он поругался с женой, как его не слушаются дети, как что ужасное показывают по телевизорам, какое ужасное правительство, какие ужасные политики. И там будет только одно хуже другого. Оно радовать не может. Now you can feel this. Now you are sitting here. Yeah? Everybody has some problem. Everybody has. But how many times you sit here when Lord's pastime, you are that complete or great this material existence. You are not remembering mind never coming. How many times you are sit here completely, not you sit here sastrasily. We are Lord's pastime going, this is the Vaikuntha, this is the Lord's, this abode. Посмотрите, какое чудесное свойство у Кадхи, Кришна Кадхи. У нас ведь дома есть проблема, достаточно серьезные проблемы. Но мы, слушая об этом, мы забываем о них. Наше сознание полностью сейчас поглощено Кришна-катхой. Оно настолько притягательно. So you are sitting in the Vaikuntha, even if you're sitting in, even if you can look like sitting here, arching, but no. Where Lord's pastime going, this place is the Golok Vrindavan, you are sitting, not sitting in that place now. Когда происходит Кришна-катха, то говорят, что те, кто слушает ее, они сидят не в материальном мире, они сидят в духовном мире, они сидят на Вайкунхе в это время. Они потом, когда выйдут отсюда, они опять вернутся в материальный мир. Но это пока еще Вайкунха, это не Ачинск, Махарадж говорит. Арчинск. Харе Кришна. Бол Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама. Bolo Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare. Bolo Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Now. Кришна now took birth. Итак, Кришна родился. Well, 99% they cannot listen to Krishna's pastime and Krishna's birth by time. Where Krishna he took birth, that all demigods, demigoddesses, that everybody came to take darshan. How Krishna took birth? Когда родился Кришна, то тогда полубоги этой вселенной, они все знали и ждали этого, они все слетелись в одно место, чтобы наблюдать за этой божественной игрой.
And when this material world goes, so many problems, so many demonic person coming, so much problem to sadhu and all good person. Then that time gave this prithivi, you know, this earth planet also cannot tolerate so many bad things, cannot tolerate sin. So then this earth planet is so much unhappy, then he went to Brahma. Well, Prabhupada cannot tolerate this sinful activities. So then Brahma I take to go to Indra, and Indra go to Shankar, and all demigods there go to Lord Vishnu and Kheer Samudra and pray, oh Prabhu, save to us this material world, going so many problems, not material, this heavenly planet also, going so many problems, demonic person gave problems. So Lord quickly appeared this material world. Махарадж рассказывает предысторию этого сначала. Наступило такое время, когда на земле родилось слишком много тиранов, слишком много людей с демоническим складом ума, которые мучили всех, они причиняли очень много боли преданным, очень много боли всем живым существам. И тогда Мать-Земля приняла образ коровы, это ее образ. Поэтому корова является священным животным. Это сама форма нашей земли. Мать-Земля уже не могла смотреть на те истязания, которые происходят. И она отправилась за помощью к Браме. Поскольку Брама породил ее, Брама ее сделал, отправилась к нему за помощью, открыл и сказал: больше я этого не могу терпеть. Пожалуйста, помогите мне, сделайте что-нибудь. Это просто невозможно. И тогда Господь Брама, они вместе с землей, с коровой, они отправились до Шивы. И вместе с другими полубогами они пришли к берегу Кширена, к океану Кшира, Кшира океана. Кшира Сагара, Кшира океана. Они пришли к берегам Кшира океана, или к берегам молочного трансцендентного океана, который находится в этом мире. И стали в медитации обращаться к Господу за помощью, к Вишну. Yes, Lord telling, I am understand your problem. You don't worry, as much possible, quickly I am take to appear this material one. You don't worry, you can pacify to everybody. И тогда Господь успокоился, он появился только лишь для Брамы и сказал ему о том, что я и так все знаю, скоро я приду и все решу. Yes. So Krishna Lord when he came to eight birth. Eight Well, telling why. First, when the six sons, Devaki Kansa, he killed to them. You know, what he is telling, this is the adhyatmic meaning, spiritual meaning. Well, you know, eight stages, our bhakti is the, you know, like this class 1, 2, 3, 4, 5, you know, the MAPST. Like this bhakti also, there are some, you are telling why Krishna did not give the darshan to us. Well, no, this is not ordinary thing, Krishna gave the darshan to you. When Lord once gave to darshan, then our all kind of problem, janma, mritu, jara, everything completely finishing. You know, like this one, like this Krishna come to eight stages. You know, the Swarupa Goswami telling, Adho Shraddha, Tata Sadhu Sangha, Bhajan Kriya, Anartha Nibriti, Ruchi, Nishta, Asakti, Bhava, Prem. When the Prem situation, the Prema Anjana Chvarita Bhakti Vilochanina, and when Krishna gave darshan, when our eyes put this, you know, prem rupi anjan, but our eyes completely lusty, anger, you know, so many bad things. So Lord did not give the darshan. So Krishna came eight, you know, Garbha Krishna is the coming. So our Goswami explained why Krishna came eight, you know, birth. Не так легко получить даршан Господа. Не так легко увидеть Господа. Господь не будет это делать по нашему желанию. Господь всегда все. Господь делает это по собственному желанию. Это всегда зависит от Него. Когда Он выберет того избранника, только Он и сможет увидеть Господа. У Живы у Него очень хрупкие возможности для этого. Очень слабые силы. Она не может сама никогда увидеть Господа. Это большая удача. И Махарадж сейчас объяснял о том, как Господь появляется в этом мире. Даже когда Господь Брама просил помощи у Вишну, даже тогда Вишну не дал ему
свой даршан, он не дал ему Брахме увидеть его. Не так легко увидеть Господа. Шри Рупа Госвами описывает о том, что для того, чтобы на самом деле увидеть Господа, для этого нужно пройти очень серьезную практику, практику очищения нашего сердца. Эта практика очищения нашего сердца складывается из того, что мы сначала встречаемся с вайшнавами, мы привлекаемся к ним. Потом мы начинаем слушать от них харикатху, начинаем им служить, баджана крия. Потом мы начинаем видеть, потом мы начинаем изучать, в чем же мое сердце нечистое, мы начинаем изучать наши анархии. Мы начинаем избегать этой анархии. Вайшнава помогает нам избавиться от этих анарх. Когда очищается наше сердце, наша практика становится стабильной, ничто не выводит нас больше из равновесия. Потом у нас появляется особая любовь к баджану, к служению Господа. А потом у нас, когда эта любовь усиливается, она превращается к любви самому Господа. Это уровень бхавы. И потом, когда она усиливается, та любовь, та возвышенная любовь, она превращается в прему, и только према лишь привлекает Господа. Только чистая, безусловная, непрерывная и бескорыстная любовь Господа может привлечь Господа, и только тогда Он может подарить такую награду – увидеть тебя. И поэтому, когда Господь совершает свои божественные игры на земле, каждая его игра имеет множество значений. Даже когда Кришна приходит в этот мир, он своими действиями учит нас всему этому. Кришна появляется в животе у матери Деваки. Он появляется в животе у нее восьмым ребенком. А до этого уже было шесть, которых убил один злодей Камса, один тиран-царь Камса. Они были убиты, эти шесть младенцев. После этого появляется там Баларам, и потом появляется Кришна. Все это глубоко эзотерично и символично. Те младенцы, которые появляются, это что? Это наши пороки, от которых нужно избавиться прежде, для того, чтобы у нас появилась любовь Господа. Это наше вожделение. Как когда мы смотрим на всех и каждого, как бы использовать его в своих целях, в свои собственные интересы. Это называется вожделение. Гнев, когда это не получается, ненависть, зависть, все остальные пороки. Когда только мы очищаем наше сердце, тогда туда входит особая трансцендентная энергия, которая символизирует брат Кришны Баларам. И потом, когда приходит Баларам, или когда приходит Гуру, после Гуру приходит Кришна. А сейчас наши глаза, они не умащены бальзамом премы любви к Господу, благодаря которой можно было бы везде видеть своего излюбленного Господа. Сейчас наши глаза украшены бальзамом или тушью вожделения и гнева. И вот это скрывает от нас за занавес этого Господа. Бала Шри Кришна Канья Лали Ки, Бала Шри Нанда Ке Лала Ки, Бала Шри Джасада Дулала Ки, Нитай Гауру Премананде, Хари Хари Бол. Now he Krishna to Бадхинам. Now you can 1 minute to Киртан, then to Кришна. У нас будет минутный Киртан и продолжение. Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari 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 Jaya Gopijana Vallabha Jaya
Jajana Ranjana Jaya Prajajana Ranjana Jaya Jashodanandana Jaya Prajajana Ranjana Jaya Prajajana Ranjana Jaya Japunta Kiravana Chari Jaya Kunja Vihari Jaya Japunta Kiravana Chari Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Vihari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Hari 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 Bol, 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 Well, Krishna, he took birth, same time, two places he took Krishna, he took birth. Yeah? So two places he, Krishna, he took birth. One is the Mathura, one is the Gokul. Mathura, he appeared, and Gokul, Krishna, he took birth in Gokul. Только Кришна это может. Он сразу родился в двух местах. Кришна родился непосредственно в Гокуле от мамы Ишоды. И Кришна появился в Матхуре у матери Деваки. Yes, he can take birth in two places. One time he can take birth of whole world, he took birth also. One, not two places, if you want, he can take birth many, many places, whole world. Кришне эти два рождения совершенно ничего. Если он захочет, он может родиться в каждом доме. Ему это ничего не составляет, не составляет никакого труда. So he's the Lord, you know? So потому что он Господь, потому что он Ишвар, он может все, что угодно. Yeah. So they are different way, they are asked to benediction from the Lord. So Lord, he gave benediction like this or two places. Yeah. So now, Mother Yashoda, yeah, she Nanda Baba has her five brothers, they have. Now who is the Nanda Baba's father, he is the Parijana Maharaj.
Now he want, he have already, you know, already he have 50 years or Indian tradition, therefore ashram. This is the Brahmacharya Banaprastha, Brahmacharya Grihastha Banaprastha Sanyasi. So when children become grow, there he don't want to take in more, he want to go to forest doing bhajan. Итак, предыстория рождения Кришны, описание семьи, в которую Кришна выбрал, чтобы там родиться. У Кришны отца зовут Нанда, Нанда Махарадж. Вообще их 5 братьев, а их отца зовут Параджанья Махарадж. Так вот, чтобы понять всю эту ситуацию, Махарадж сначала объясняет о том, что по ведической системе человек проходит 4 важных этапа в своей жизни для того, чтобы достигнуть совершенства. Это сначала этап ученичества, который называется брахмачари. Потом это 25 лет занимает. 25 следующих лет он живет семейной жизнью. Итого 50 получается. Следующие 25 лет он уходит, перестает жить семейной жизнью, начинает жизнь в отречении. И последние 25 лет, не знаю, возможно им тут или нет, это он принимает обет странствующего монаха, полного отречения. То есть таков вот уклад ведической жизни. So our India, you know, they are also know after 50 age necessary consume banaprastha. So they are our, you know, this uncle 50, then it ekka ban, ba ban, chau ban. That gives ban, not any house, go to in forest to bhajan. So this uncle is ban. 50 meaning 50, 51 meaning ekka ban, ba ban. У нас в Индии даже сами названия возрастов, они указывают о том, чем нужно заниматься. Когда тебе стукнуло 50 лет, это значит, что от семейной жизни нужно постепенно отдаляться. Нужно постепенно отдалять свое сознание от мирских привязанностей. Например, 51 на хинди называется эка один ван лес. Иди-ка, дорогой, один в лес. 51 стукнуло, иди-ка, дорогой, один в лес. Уже 52 вни ба бан чау бан вни 54 вни чау бан. 54 Chowan. And Chowan means? Chowan meaning 54. Chowan meaning? Chowan is 54 telling Chowan. Meaning go ban. No. И потом уже идет 52, ван заканчивается. 53, ван. Тебе все время будет напоминать, как только с каждым днем рождения лес тебе светит. Лес тебе. You know, our Ved Upanishad, everybody telling this human being not for sense enjoyment, not. This is the very, very rare birth. Only this birth, such a birth, you can do bhajan, not another living that it cannot do bhajan. So only this human being can do bhajan, cross this all kind of suffering, all pain, upanishad, they are everybody they tell this thing. Веды, Пураны, Упанишады говорят о том, что наша целью нашей жизни является не мечта о счастливой семейной жизни на самом-то деле, а целью жизни является свой духовный рост, баджан. Вот это цель человеческой жизни. Семейная жизнь, она дана временно для определенной цели, но она не является целью человеческой жизни. Yes, our Bhagavad, all every telling. If you this only this human one take birth, for some study, to marriage, to religion, get birth, maintain this life and die. Scripture then more even than one pig is the more than you best. One time you give 15 children give birth.
You know, you are for maintaining this life, maybe 20-25 years studying, but they are not going to university. You know, easily they are finding some food. And for you, you know, so if you do only this thing, being a human being, you're more than one being, superior more than you. Если мы думаем о том, что я очень успешный человек, поскольку я хорошо устроился в этой жизни, у меня есть кровь, у меня есть еда, у меня есть семья, и у меня есть дети, если это является предметом моей гордости и моих достижений, то любая свинья в лесу или в канаве, у нее этих достижений гораздо больше. Ей в школе для того, чтобы еду иметь, не нужно учиться, экзамены сдавать, по ночам не спать. Ей не нужно потом мучиться, отдавать подарки, чтобы поступить в университет. Ей не нужно потом получать сертификаты, искать работу, обманывать, делать то или иное, только для того, чтобы иметь кровь и иметь еду. И у свиньи гораздо больше жен и детей. То есть предметами нашей гордости явно что-то эфемерное возникает. И кормят на халяву. И кормят на халяву. Всегда горячие завтраки. So all scriptures telling only for the human being, only for Lord, worship for Lord, not any else. Цель человеческой жизни только в баджане, только лишь благодаря баджану, человек выше, чем свинья. So Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So scripture telling, if not bhajan, telling not you are a human being. This is tail and the horn. Cut on two, you know, legs. You are animal, you know. Only you have not heart, not thing. Веды говорят, буквальный перевод. Люди, которые не совершают баджан, являются животными, у которых обрезаны рожки и хвостик. So now this is Parjan Maharaj. He now want to go to bhajan. So you know, last age. Now he want to make the king, this one son. Now he want eldest son, he want to be king. But eldest son, this Nupananda telling, no, I have no qualification for king. If some become king, qualification only Nanda Baba. Nanda, you can become to king, the Nanda Baba, Nanda. Then everyone becomes so happy. Why? He's the, you know, he are all qualification present. He's the father of Lord. All qualification is present to him. So now he became king, but all poor brothers have son, but he have no any son. Now he does so much very necessary. I have one son. After who is the ruling this kingdom? So now so much very now. Итак, у Парджани было 5 сыновей, среднего из которых был Нанда, старшим был Упананда. И по закону, обычно по традиции, царь передает свое наследство Парджани Махарадж. Он был царем среди пастухов во Вриндаване. Он хотел по традиции передать свой престол своему старшему сыну. Но Упананда Махарадж, он сказал: нет, я не могу принять этот престол. Все знают, все любят Нанду Махараджа. Именно он является предметом общей любви в Раджа. Именно у него все необходимые качества, самые лучшие качества. Мне этот престол не нужен, я передаю ему. Так Нанда Махарадж стал царем Вриндавана. Но у всех его братьев уже были дети, уже были сыновья. И только у Нанда Махараджа детей не было. А ему уже было около 50. Вот это на самом деле очень сильно расстраивало в течение многих и многих лет всех жителей Вриндавана. Все были этим обеспокоены. Почему же у Нанды Махараджа нет сына? Yeah, now he also for one son, he doing so many offering, so many
Benvarili Achakya, Dan, Punya. He did so many things. I have one son, but not happening. Now this age slowly going, Yashoda age, you know, this is the some age is going old. Now there is so much worry, you know. Now one night become old, now one night Nanda and Yashoda. Both there are some very beautiful dream, very nice dream. When is, you know, and this dream is the just morning time. You know, when sleeping, if some dream you just last morning, Brahma Murta time, this dream is the become truth. That's a very nice dream there, sir. Что только не пытался делать Нанда Махарадж. И на самом деле не только Нанда Махарадж, но и его отец, и все остальные Вриндаваны. Все молились за Нанда Махараджа. Его отец делал множество яги. Сам Нанда Махарадж постоянно делал яги для того, чтобы появился сын, но почему-то его не было. Возраст уже становился все больше и больше. И вот тогда однажды, в одну ночь, и Нанда Махарадж, и его жена Яшода Деви увидели один чудесный сон, практически одинаковый сон. И когда утром они стали рассказывать его там. И этот сон они увидели в Брахма Мухурте. Брахма Мухурте – это то последнее, что мы видим за ночь. То есть вот это то, что показывают до восхода солнца, вот последнее. Показывают нас, что мы что ли породили это. Так вот, все наши мысли это не мы породили. Так вот, то, что мы видим, считается, что подлинный сон – это именно тот, который снится в Брахма Мухурте. Это как под конец ночи, то, что нам показывают. Так, и Нанда Баба, проснувшись, он хотел поделиться своим сном с Яшодой Деви. Yeah, so many times they are both telling, oh, this dream, or telling Yashoda, telling, oh, Nanda Baba, I saw a very nice dream. Nanda Baba telling, oh, I also saw a dream. Well, first you tell your dream, then after I can tell my dream. Then Nanda Baba telling, I saw very beautiful one black boy, your leg, and drinking your breast milk. And we drink breast milk, this the both sides, this milk is the flowing, and this is the weight, this is the kurta, you know, this is the I saw this in a dream. I said, actually, just this is a rare eye feeling. Just that telling, I am also telling my dream. Well, I saw one very beautiful woman by, and coming my behind, like, mama, oh, catch my sari, oh, fed me, breast milk, you know, weeping, telling, I saw this is the dream. I feel where they are one by, you know, following my behind. At that night, Mother Yashoda, he keep this garbha. Это предшествовало явлению Господа. Нанда Махарадж обратился к своей жене и сказал: «Я сегодня видел удивительный сон». А я тоже. Расскажи мне. Нет, сначала ты, попросила мама Яшоды. И тогда Нанда Махарадж стал ей рассказывать, что он увидел. Он говорит: «Я сегодня ночью увидел такого красивого ребенка, темноликого ребенка, голубого цвета, который был у тебя на коленях и пил твое грудное молоко. И это было так красиво, у него из уголков рта вытекали эти струйки молока, и уже вся рубашка была мокрая на нем». И тогда мама Яшода, она замерла от удивления и говорит: «Я тоже видела нечто подобное. Я сегодня видела этого красивого ребенка, который бегал за мной и тянул меня за подол. И это было так явственно, как будто это совершенно настоящее». В эту ночь как раз Кришна появился в животе у мамы Яшоды. Now coming some machine, when some this is the buy now, this girl put the machine and when I go this is the buy. But before these old ladies, they are saying some symptom, they are telling what happening by now girl. Some old ladies will go, just so they, oh, I think you are home with some bike coming. How you understand? Well, your leaf look like it. This is yellow color. I think this is the coming some, you know, coming some bike. Some another old lady telling, oh, I think coming, what telling? This is two banana, if they are together, two banana sometimes. Yeah. I think when you are before marriage, maybe
this banana maybe you eat. I tell you, I think you are home, the two child, you know. This is the two child coming home. Mm-hmm. Теперь, когда у женщин появляются дети в животе, для этого существует УЗИ. Они смотрят пол ребенка, там, все остальное, как с ребенком, что с ребенком. А раньше люди обладали знанием, и никакие УЗИ для этого не были нужны. Когда мама Ишоды появилась перед своими гопи, перед своими подругами, они уже без сомнения знали о том, что у мамы Ишоды, и о том, что она беременна, и о том, кто у нее будет. УЗИ для этого не нужно было совершенно. Одна гопи подошла и сказала: «О, Ишода, я думаю, у тебя мальчик, потому что у тебя губы желтоватый оттенок имеют». Когда губы желтоватый оттенок имеют у беременной женщины, это значит, у нее там мальчик. А другая гопи подошла и сказала: «Ты знаешь, Ишода, мне кажется, ты недавно съела 2 сросшихся банана». Почему банана? То есть эта гопи намекала о том, что у нее там 2 ребенка в животе, мальчик и девочка. Определение они по этим симптомам. So when baby come in the lady's belly, that time there weren't so many things eating, you know. Very taste change, sometimes sour thing, sometimes salty, that. Mother Yashoda, she telling, oh, I want eating some sweet rice. I'll be making some sweet rice, making very nice sweet rice for Yashoda. According to Lord, gave plus pata and gave to Yashoda. Yashoda eat this sweet rice. Когда женщина беременна, у нее обостряются вкусы. Она хочет иногда как попробовать что-то необыкновенное. Когда у мамы Ишоды она очень захотела сладкого риса, как описывает Кришна, все он очень любит сладкий рис. Так вот, для мамы Ишоды приготовили очень вкусный сладкий рис, листиком дулось, и мама Ишода съела это. Yeah, now Lord want take birth now. Yeah, Lord want take birth. Tell you when some ordinary, you know, coming some minister, he saw them so much nice decorate and doing swagat, nice, they are doing solve celebrate. Now the supreme personality of Godhead, now he come this world. Now I cannot imagine how this earth planet make very beautiful to decorate, in a very nice earth planet become decorate. Итак, Господь пожелал родиться. Когда приезжает какое-то вышепоставленное лицо, президент или там, например, Олимпийские игры в Сочи начинаются. Что там происходит? Там начинают так сильно украшать Сочи. Все перестраивается. Все ради этого. Вот точно так же, когда приходит Господь, Махарадж сейчас будет объяснять, как преображается земля в ожидании своего Господина. Yeah, so this earth planet becomes so happy. Well, why is he become so happy? Well, Lord, he took birth, and I am touched the Lord's lotus feet. Yeah, without shoes going everywhere, cow grazing. And this Vrindavan Dham, very, very nice and decorate. All kind of flower, fruit comes, all tree. There becomes so happy. Well, Krishna, this kunja, everywhere. Cow grazing, doing Ras Lila, doing sweet pastime. So Vrindavan Dham becomes so happy. And this is all river, Jamuna Nadi becomes so happy also, Jamuna. Чтобы приготовиться для прихода Кришны, то вся земля расцветает. Поскольку Притви, земля знает о том, что сейчас Кришна будет ходить босыми ногами по мне. Тогда она выстилает все свежей зеленой этими коврами из особо нежной зелени, особо нежной красивой травы. Распускаются самые красивые цветы, появляются самые красивые лианы, появляются необыкновенной красоты беседки, гущи лесных цветов, вода, воздух. Все, что есть на этой планете, все преображается. Жена просто в полном предчувствии Кришны, в ожидании Кришны, делает все максимально прекрасно. Yeah, and this lotus flower
blossoming daytime, but now he blossoming at night time, he blossoming. Why? Well, when all sadhu coming, they gave example with me, Krishna's, you know, lotus mouth, lotus hand, lotus level, lotus eyes, so he was so happy, night time he became blossoming. Krishna родился ночью. А лотосы, они расцветают днем, на ночь они закрываются и спят. Но когда родился Кришна, лотосы почему-то обо всем этом знали. И все лотосы распустились в ожидании Кришны, встречая Кришну. Почему они распустились, Махараш объясняет. Потому что лотосы гордились тем, что Кришну-то всегда сравнивают именно с ними. Как Кришна сравнивает лицо у него как лотос, и пальчики у него как лотос, и все его тело красиво как лотос. И поэтому лотосы, тут тоже его, принимав его за своего, они тоже все распустились даже ночью. And when Krishna came, this is the Ashtami Rati. Ashtami, this is the moon, he is the half. But that is completely full moon. Well, why? So Krishna, he came my dynasty coming Krishna. And Krishna just came at night, 12 o'clock he coming. Why? Krishna is coming this, you know, this is the Krishna coming this dynasty of a full moon, so coming the midnight Krishna. Krishna родился ночью на восьмой лунный день. Обычно на восьмой лунный день луна не полная, но луна забыла обо всем этом. Как только Кришна родился, она была совершенно полная и красивая. Ее просто распирала гордость о том, что именно в ее династии пришел Кришна. Yeah, and that time, complete sky completely covered by this is the cloud. Now cloud down, this is moon is the up. Now they are each other doing fight. Well, oh, you are go up from my moon is telling this cloud. Well, why? Well, you don't know who is dynasty Lord coming. Well, your dynasty coming, but who is color Krishna is taking? Color, my color is taking. So I am very fortunate. They are trying to quarrel each other. Когда раскрылась луна в ожидании увидеть, как там рождается ее Господь в ее династии, в этот момент набежали тучи и закрыли ей весь обзор. Они начали спорить между собой. Луна стала возражать. Эй, вы что там? Ну-ка, отойдите-ка все. Мне нужно посмотреть хорошо. Вы что, не знаете, кто я? Это ведь в моей династии, то есть в лунной династии родится Кришна. А тучи ее не слушали и говорили, что в твоей династии? Ну и пусть в твоей династии, зато он у кого цвет-то возьмет, цвет тела у него будет как у нас, это у нас полное право тут находиться. Так они спорили между собой. That time we were telling you don't quarrel, now Krishna not take birth, not take blissful, everybody take ananda. So you also he also take ananda, you also take ananda, both take the... Demigosvami. Yeah. Полубоги разрешали, пытались разрешать их споры, поэтому говорили, нет, вы все увидите. Когда придет Господь, Он просто принесет наслаждение всем, не волнуйтесь. И там тучи как-то распихали. So now Krishna went to take bath. He gave example, Bhagavad telling, you know, when Krishna, he gave example, Krishna's color is the, like the cloud color. So telling when this cloud came, this sky, when this poor person becomes so happy when he saw this cloud. Like this Krishna color is the cloud color, so now poor person now becomes so happy now. Итак, точно подобно тому, как грозовой тучи радуются четыре категории живых существ, точно так же и явлению Кришны тоже радуются четыре категории особых. Yes, first he is the happiness, he is the, you know, how is it, farmer. Well, why? When this farmer, you know, that they are, what, give some, what telling, put some, what water. When there are some, yes, seed, without water, everything will die, you know, will die. So, there always they are trying, when coming raining, then our, you know, this farm going nicely. So now telling who is the real farmer? Well, he is the Pitamaha Brahma. Why he the created this all wall he the created. But now what happening? So many demonic person coming, they want destroyed this wall.
So he is so much worry now. He planted so many trees in his living entity. Now he is so much worry. When Krishna coming, then he can kill all demon, then he protects. So Brahma, Pitamaha is the farmer. Now when saw Krishna, now he want came, he becomes so happy. И так точно так же, как крестьянин радуется приближающейся туче, когда знает, что у него тут засуха, он засадил семена, а дождей нету, и все под угрозой вымирания. Вот точно так же, как этот крестьянин радуется приближающейся туче, точно так же Господь Брама был рад приходу Кришны. Он ведь тоже является крестьянином. Он делал эту плодородную почву, он засадил сюда семена, и он ждал, когда же взойдут эти семена бхакти, но разросли одни сорняки. То есть Господь Брама, все его усилия были направлены, он все это создал для того, чтобы бхакти было в этом мире, а были одни лишь демоны и тираны, которые только все портили. И поэтому Брама очень радовался приходу Кришны. Yeah, and the second person, he became happy, he telling is the, this is the one chatak bird, you know, only he drinking this Swadhinakadra water. Now, when he saw this cloud, he became so happy. Why? Now he drinking water, he did not eating, drinking any another water. And who is this? This is the Narada, mm-hmm. All devotees. Mm-hmm. Точно так же, как этой дождевой туче радуется птица чатака, но в Индии есть такой вид птиц, который пьет только лишь дождевую воду. Она лучше умрет от засухи, от жажды, но никогда не будет пить ей воду из водоемов. Она ждет только капли с неба. Вот точно так же, вот так, и поэтому, когда чатака видит приближающуюся тучу, для нее это жизнь. И вот точно так же в этом мире ждали, как свою собственную жизнь, изнуряя, измученные от жажды, преданные, такие как Нарада. Все преданные, они ждали появления Кришны, как эта птица чатака. And third person, he became happy peacock. Peacock then he dance. Here no peacock. Here peacock? Russia peacock? In television. Television. Ask Russian peacock. Он говорит, павлина есть тут в России? Махарадж спрашивает. А, зуо, Махарадж. Yeah, you can hear the speaker then, speaker dance when something cloud, you know, then it becomes, well, who is the here speaker? Speaker is the here Shankar, you know, this is a new country, this country is like this. Shankar becomes so happy, why? He take the mountain of Nandagam, and he want when Krishna Lord took a birth, I can look into nice, this pastime, he also becomes so happy. No, в зоопарке, конечно, не увидели, как павлины танцуют. Танцевать они там не будут. Это можно увидеть во Вриндаване перед либо рано-рано утром, либо, а еще лучше, когда рано-рано утром и немного пасмурная погода, когда тучи на небе. Тогда можно увидеть необычайно красивую картину, как павлины-самцы, они раскрывают свои крылья, все с оттопыренными перышками, раскрывают свои хвосты огромные и начинают в особый ритм, такой нежный ритм, когда одновременно он крылышками так размахивает хвостом и по кругу движется. Вот еще грома даже нету, а он все равно танцует. Это можно видеть на Говардане, когда идешь там на утром по рекрам, и видно, как когда иногда и павлины танцуют. Вот. И как Махарадж сейчас объясняет, вот точно так же, как павлин ждет этой тучи, для павлина это... Это туча, это наслаждение, это блаженство, это долгожданная встреча. Да. Бница, Махарадж. Харе Кришна, окей. Вот точно так же явлению Кришны ждал, как этот павлин, Господь Шива. Шиву сравнивают с павлином. Почему? Потому что у того и другого шея голубая. И у павлина это такой яркий, такой металлический голубой цвет. И у Шивы у него три синих линии. Поэтому точно так же, как павлины, они радуются приходу
тучи, так же и Господь Шива радовался приходу Кришны. And fourth person there became happy, when forest fire, you know, that some elephant there became so much, you know, when forest fire, he running here, here and there, you know. They are not working in fire wicket. If some cloud coming, heavy rain, then possible this fire is the, what? So, who is this elephant? Well, all demigods. They are also, you know, they are forest fire with so many demons, there are so many problems. So when there is a Krishna is coming, now he killed all demons, they are also happy. И четвертая аналогия или четвертая категория живых существ, которая нравится приближению тучи, это слоны, умирающие среди лесного пожара, изнывающие от этих мук, умирающие буквально, где нет никакого спасения, кроме этой тучи. Только если это на самом деле очень сильная туча, которая принесет много воды, она может убрать этот пожар, спасти жизни. Кто так ждал Кришну? Так Кришну ждали полубоги в этого мира. Они все мучились, они не способны были ничего поменять в этом жизни, и сами очень мучились от того, что происходило во Вселенной. Они искали спасения, как те слоны, которые мечутся и ищут укрытие. Вот так же полубоги ждали приход Кришны. Now all demigods came in the sky, they are doing very nice prayer. Now Krishna he took bath in Gopuram. И вот теперь эти полубоги стояли на небе, пели для удовольствия Кришны, сыпали цветами, родился Кришна в Гокуле. When Krishna took bath in Gokul, tomorrow you can listen to some more pastime. So today you can celebrate Krishna's birthday. Now he get to message to whole Brajamandal. Sit down. Садись. Махарадж сказал, садись. Stand up. Вставай. Stand there. Стой, куда пошел? Тут только Бхагаватам был. Now Krishna he took bath. Кришна так только родился. Where your speaker be there? Stand up. А вон, there, Махарадж, picture. Okay. Баладам? Кришна Баладам, вставай. Сридам? Yeah, in a Krishna and Krishna Sakha, always that same, this age. Not more than that age. Only always they are same age, always. Кришна и Баларам, они вот как раз такими возрастами. Это их вечный возраст. Кришна, Баларам, Судам. Stand up. Давай. Yeah. So, Harsha. Баласи Кришна Канья Лали Ки. Loudly give jai. Громче надо. Громче надо. Баласи Кришна Канья Лали Ки. Баласи Дау Байя Ки. Баласи Нандаке Лала Ки. Jai Jai Sri Radhe. Нам Нанда Баба. Эй. Кришна куда пошел? So now he this message he gave to whole Brajmandal. Nanda Baba is the king, you know. He gave the whole Brajmandal, he gave this message. Now all Braj Gopi and Gop, they are very beautiful doing dressing, you know. Nice they are dressing and all go Braj and they are coming to bringing so many paraphernalia, they are bringing some tuffy. Bring some makhan, dahi, doodh, dahi, so many bring things and came to give to, you know, paraphernalia, give to offer to Krishna. Итак, весть о том, что родился Кришны, Кришна за мгновение облетела весь врач. В каждом доме уже знали, что родился, наконец, Кришна, сын Нанды Махараджа. И поэтому все стали очень быстро одевать свои наряды, которые они готовили очень долго. Начали вытаскивать все свои подарки, которые они готовили для Кришны. Все разные сладкие, всякие игрушки для Кришны. И все шли к дому Нанды Махараджа. And you know, Indian ladies, how they are doing Sringar, decorate, you cannot imagine. Как индийские женщины украшают себя, говорит, невозможно представить тут. Это от кончика пальцев до самой макушки. Килограммы металла. You can look, there are some sakhi. Вот посмотрите, вот тут такие, сколько видов шрингар, украшений. И вот там Радхарани. They are very nice, they are decorated. Они очень-очень хорошо у себя украшают. Yeah, once
whole world, you know, some competition, which country dress and very beautiful, you know. This is the in the Indian dressing is the complete beautiful. This you know, this decoration will come top most come to everything. Когда и когда был конкурс среди стран о том, как, где самые удивительные украшения, где самые лучшие богатые украшения, именно Индия его и выиграла. So this Braj Gopi had bring so many paraphernalia and offer to Lord Krishna, and then so many there, you know, singer, player, so many coming and playing very nice mridang music, and they are singing very nice song. Эти украшения из древнейшей культуры. Итак, Браджа Гопи теперь шли до дома Нанда Махараджа. Все несли множество подарков. Все эти гопи, все эти несли все, одаривали это Кришну. So now you can sing one song, everybody try dancing. А теперь будет хорошая песня, под которую нужно танцевать. If this is Lord's, you know, birthday, if once you can dance Lord's birthday, then you cannot dance of anybody front. This material world, everybody dance front of husband, front of wife, front of children, husband, everybody dancing this material world. And also 84 lakhs birth and death are dancing. Why? В Писании говорится о том, если человек отпраздновал Джанмаштами, почему Махарадж устраивает постоянно эти праздники? Он дает нам возможность здесь, в Сибири, отпраздновать настоящее Джанмаштами, день явления Кришны. Если человек хоть раз в жизни отпраздновал это, он освобождается из этого мира. Как Махарадж это объяснил на своих аналогиях. Мы тут все танцуем под чью-то дудку. Под дудку своей жены, под дудку своего мужа, под дудку своего начальника, под дудку своих и так далее, и так далее, и так далее. Танцуем, постоянно танцуем в 8 400 000 видов жизни, в разных танцах. Так вот, когда же этот танец можно прекратить? Только когда мы будем танцевать для Кришны на Джанмаштами. Хорошо. Стандарт. Давай, Сигар. Bale jiyo shyam lala, jiyo shyam lala, dili teri pagade rang kala, jiyo shyam lala. Taka ji, chocolate, chocolate. Jiyo shyam lala, jiyo shyam lala, dili teri pagade rang kala, jiyo shyam lala. Jiyo shyam lala, dili teri pagade. Gokul mein aayo nandlala, Gokul mein. Hey, Haribol, listen. Gokul mein aayo nandlala, Gokul mein. Another listen. Aaj gopiyon se pad gaya ab kala. Jiyo shyam lala, jiyo shyam lala, dili teri pagade rang kala, jiyo shyam lala, jiyo shyam lala, dili teri pagade rang kala, Gokul mein aayo nand lala, hari bol. Gokiyon se pad gaya ab kala, Gokiyon se pad gaya ab kala, Jiyo jiyo shyam lala, jiyo shyam lala, dili teri pagade rang kala, Jiyo shyam lala, jiyo shyam lala, dili teri pagade rang kala, Jiyo shyam lala, jiyo lala, dili teri pagade rang kala, Jiyo shyam lala, jiyo shyam lala, dili teri pagade rang kala, amandaron ka na hua hua, amandaron ka na hua hua, samjhabe to santa hua. Jiyo shyam lala,
sagari rangatala jiro jamala jiro jamala jiro sagari rangatala ago kul se aao nandlala gokul me aao nandlala ago kul me aao nandlala kalya amadu गोकुल में आयो नंदलाल एवरीबॉडी मेरो गोपाला मेरो गोपाला मेरो नंदलाला गोपाला हरिवंश नंदलाला मेरो गोपाला मेरो श्यामलाला जियो श्यामलाला दिली तेरी पगड़ी रंग काला जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला दिली तेरी पगड़ी रंग काला गोकुल में आयो नंदलाला गोकुल में आयो नंदलाला मेरो गोपाला मेरो गोपाला मेरो नंदलाला मेरो नंदलाला गोपियों से बढ़ गया अब बाला गोपियों से बढ़ गया जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला दिल्ली तेरी पगड़ी रंग काला जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला जलती पूरी लाडू हुआ आखिरी जलती पूरी लाडू हुआ यशोमती घर आनंद हुआ यशोमती घर आनंद हुआ यशोमती घर आनंद हुआ जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला तेरी तेरी पगड़ी रंग काला जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला तेरी तेरी पगड़ी रंग काला अगो कुल में आयो नंदलाला मेरो गोपाला मेरो गोपाला मेरो नंदलाला मेरो गोपाला गोपियों के जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला तेरी तेरी पगड़ी रंग काला जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला तेरी तेरी पगड़ी रंग काला मटरों का ना उड़ा हुआ मटरों का ना उड़ा हुआ मटरों का ना हुआ हुआ समझा दे तो नंदा हुआ जियो जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला तेरी तेरी पगड़ी रंग काला गलती थोड़ी लाडू पुआ आखिर गलती थोड़ी लाडू पुआ यशोमती घर आनंद हुआ यशोमती घर आनंद हुआ जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला तेरी तेरी पगड़ी रंग काला जियो श्यामलाला जियो श्यामलाला तेरी पगड़ी रंग काला आनंद
भाई वो चैतन्या लाल की आनंद के आनंद भरो लाल की आनंद के आनंद भरो चैतन्या आनंद के आनंद भरो आनंद के आनंद भरो आनंद के आनंद भयो जय कन्हैया आनंद के आनंद भयो जय कन्हैया आनंद के आनंद भयो आनंद के आनंद भयो आनंद के आनंद भयो हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया हाथी घोड़ा पाल की हाथी घोड़ा पाल की आनंद के आनंद भयो आनंद के आनंद भयो आनंद के आनंद भयो आनंद भयो आनंद के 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 घोषली बनंद के लाला की श्री कृष्ण कन्हैया लाल की पिताई गौर ब्रह्मानंद टुमारो ऑल्सो सेलिब्रेटिंग राधा रानी बर्थडे завтра у нас другой день рождения завтра мы будем праздновать день рождения Радхарани другие конфеты другие песни tomorrow is Radharani's birthday put very nice nice clothes завтра тоже нужно наряжать себя для Радхарани арти арти Last day you can celebrate Giriraj Puja, okay? Да, можно принести побольше конфет, чтобы устроить большой праздник из конфет. А послезавтра будем праздновать Гирирадж Говардан Анукут. Давайте будем плясать на улице. Давайте! She's asking, maybe next time we will dance outside? Maybe next time we will dance outside? А где там, говорит, плечайка? По этой тонкой дорожке, по траве, подскользнулся, упал, разнулся. Нужно перед Господом танцевать, говорит. Он говорит, на траве невозможно танцевать. Падать удобно там. Арати, арати. Шива Джая, Джая Гора Чандер, арати Косо, Джая, Джая Гора Чандер, арати Косо, Джая Бинтата Вани. Jai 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 Jai
Jai Jai Radha Ramana Hari Ko Jai Jai